Вітаємо зі святом молоді. Давайте дізнаємось, як правильно відзначити цей день. Ну, як хочеш, так і відмічай. Культурно потрібно відмічати День молодіжі. А як обычно відмічаєте? Я як обычно? Да. Я его не отмечаю. Я уже молодежи не гожусь. Да ладно. Только вырежете. Главное трезво, со спортом, с умом. Гулять, не пить алкоголь, всегда за спорт быть. Как говорится, всего должно быть в меру. А вы так обычно отмечаете? Я, да. Конечно. Вы что думаете, я пью? Нет. Против современной молодежи ничего не имею. Приветствую взгляды их. В нынешнее время все стремятся вести активный здоровый образ жизни. Я тоже придерживаюсь этой позиции. Я считаю, что пойти на пикник с друзьями, пожарить шашлык, искупаться в речке, в озере – это хорошее времяпровождение для празднования Дня молодежи. Сесть в парке, почитать, порисовать. Такие вопросы странные задаете. Я не знаю, как отмечать День молодежи. Ну, а как обычно вот отмечаете? Ну, обычно выходим на Советскую прогуляться, там посмотреть, может, какие-то мероприятия проходят. Тихо, скромно, без алкоголя и драк. В парках. Теннис играть, баскетбол, волейбол. Никак по-другому. Мы не пьем, мы гуляем по Советской. Уже Соборной, да? Да, по Соборной. А почему вы решили сразу сказать про пьем? Ну, молодежь обычно ассоциируется с алкоголем. А мы за здоровый образ жизни. Вы не такие. Да, мы не такие. Хорошая молодежь у нас. Я считаю, что День молодежи нужно отмечать с молодежью. Правильно? Собраться с друзьями вместе, пойти поиграть в футбольчик, волейбольчик. А может даже и вот у нас. На Xbox, знаете ли, тут весело, можно потанцевать. Реклама. Ой, современная молодежь, я считаю, пропавшая. Гулять, веселиться в свое удовольствие, не жалеть времени, ресурсов на это. Ну как там, конечно, не как мажор отдыхать там, но все-таки весело, чтобы все было. И специально для молодых за віком и душею привітання зі святом. Успехов новому поколению желаю и процветания нашей державе, чтобы у нас какая-то стабильность была и надежда на молодежь. Мира, добра, рабочих мест побольше. Чтобы молодежь не шаталась по улицам, а работала. И всего им хорошего и доброго.